Медитация дыхания и исцеления, освобождение от кашля. Найдите для себя тихое и уютное место, где вас никто не побеспокоит, и в течение следующих минут вы можете сидеть или лежать. Главное, чтобы вам было максимально комфортно. Медленно и мягко закройте глаза, если это приятно для вас. Сделайте 3 глубоких, медленных вдоха и выдоха. С каждым выдохом представьте, как отпускаете все напряжение своего тела. Позвольте ему расслабиться от макушки головы до кончиков пальцев ног. Почувствуйте опору под собой, стул, пол, кровать. Почувствуйте, как ваше тело становится тяжелым и расслабленным. Ваши плечи отпускаются, руки лежат свободно, ноги не скрещены. Теперь направьте свое внимание на свое дыхание. Просто наблюдайте, как воздух входит и выходит из вашего тела. Не пытайтесь его изменить, просто будьте свидетелем этого естественного процесса. Почувствуйте, как воздух наполняет легкие и как он мягко покидает их. А теперь мягко перенесите внимание на область, где вы чувствуете кашель. Где он находится? В горле, может в груди или в трахее. Позвольте себе почувствовать это ощущение, не оценивая его, не сопротивляясь ему, просто осознайте его присутствие. Представьте, что этот кашель – это не враг, это сигнал, это сообщение от вашего тела. Возможно, ваше тело пытается что-то выразить, что-то отпустить. Вместо того, чтобы бороться с ним, просто примите его присутствие на данный момент. И мысленно или вслух скажите себе: я принимаю этот кашель, я готова понять его послание. Мягко спросите себя, с чем ассоциируется этот кашель, какие чувства или ситуации он мог бы символизировать. Есть ли что-то, что я не могу высказать, что